Всем привет! Меня зовут Даша, и вы на канале про слаймы. Сегодня у меня первый обзор на моем канале, и я хочу посмотреть вот этот ниндзя слайм. Написано, что это северное сияние, тут всякие блесточки красивые, и в подарок также идет трубочка. Ну и давайте же открывать. Кстати, забыла сказать, что стоит он 250 рублей. Ну, я покупала у нас на рынке. Ну и давайте же начнем. Для начала хочу сказать, что запечатано хорошо. Тут вот такая штучка, крышечка. Очень плотная, я еле ее сняла. Так, ну давайте смотреть сам слайм. Посмотрим, какой прозрачный. Боже мой, как классно. Так, давайте его вытащим. Он очень холодный, хотя принесла его, наверное, уже часа 2 назад домой, и он в тепле был. Так. Видите, плохо вытаскивается. Но запах приятный, кстати, пошел. Так вот, почти достала уже. Вот, полностью достала. Трубочка. Так. По-моему, вообще классная прозрачность. Он довольно-таки, кстати, плотный. Я думала, что он будет менее плотный. Тянется. Розочки, смотрите, какая классная розочка. Кликает не сильно хорошо. Тянется довольно-таки хорошо. Пузырьки тоже классные. Но, боже мой, это бомбическое сияние. Запах у него тоже, кстати, классный. Я отсюда чувствую. Хотя я сейчас понюхала его поближе к носу. Так себе. Я не знаю, как так получилось. Так, вот такой слаймик. Но опять же он какой-то довольно-таки плотный. Видите, уже плохо тянется. Потому что внутри уже пузырьки появились. Но розочки все равно классные получаются. Кликает не сильно. Так, ну и вот такой в итоге слаймик. Я ему поставлю, наверное, все-таки где-то 7,5 из 10, так как он очень плотный, и когда много пузырьков внутри у него, то он плохо тянется. Но прозрачность у него была, конечно, классная, пока не было пузырьков. Но, кстати, до сих пор пленочку сейчас вообще классно растянулся. Но 7,5 из 10. Ну, не знаю, насколько 250 рублей он стоит. Но я бы, наверное, ему дала бы рублей 150 максимум. Но я советую вам покупать этот слаймик.
Ну, только, конечно, не за такую цену дорогую. Кстати, забыли надуть пузырик с этой трубочкой. Давайте же все-таки надуем его. Также хочу сказать, что после игры со слаймом он увеличился в размере. Примерно вот настолько. Это довольно-таки много, потому что теперь крышечка не закрывается. Ну и всем, конечно же, огромное спасибо за просмотр этого видео. Ставьте палец вверх, если вам понравились такие обзорчики. Я буду больше покупать слаймов и снимать их. Ну и всем пока-пока.